Будьте добры, послушайте мою дорогую подругу Диди. Воздух проходит через круговой фильтр, так что этим воздухом можно дышать еще 10 лет. Я говорил с капитаном и гарантирую, что все в порядке. Что это было? Должно быть дело в металле. Мы охлаждаемся, он сжимается. Может, падают камни? Я хочу знать, долго нам придется сидеть здесь. Что это? Там снаружи что-то есть. Не смешите меня. Как я и сказала, это могут быть и камни. Мы в открытом пространстве. Ничто не может падать горизонтально. Тук-тук. Кто там? Там кто-то есть? Кто-нибудь? Что, черт возьми, издает этот звук? Простите, но свет там экстатичен. Это означает, он уничтожит любое живое существо за долю секунды. Кому-либо находиться снаружи невозможно. Тогда что это, черт возьми, такое? Сэр, вам правда лучше вернуться на место. Ау! Оно движется. Оно пытается открыть дверь. Нет никакого «оно». Этого не может быть. Там ничего нет. Это вход. А оно может пробраться внутрь? Нет, это гидравлическая дверь. Прекрати, не надо их поощрять. А вы как думаете, что это такое? Биф, не надо. Мистер Кейн. Она чугунная. 3 раза. Вы слышали? Оно простучало 3 раза. Оно ответило. Успокойтесь. Нет, оно ответило. Не говорите мне, что это существо неживое. Оно ему ответило. Я должна настоять на том, чтобы вы вернулись на свои места. Нет, не стойте просто так и не указывайте, что нам делать. Вы же бортпроводница. Черт возьми, что это там стучит? Она сказала, что доберется до меня. Сделайте так, чтобы это прекратилось. Кто-нибудь, не стойте просто так, я не виновата. Это он начал со своими историями. Успокойтесь, он сделал все только хуже. Почему вы просто не можете оставить его в покое? Не смотрите на меня! Успокойтесь.